Я очень рад вас всех здесь видеть. Вот. Здесь пришли люди, представляющие разные организации, с разным опытом и с разным взглядом на этот опыт. Вот. Фактически э -э, Украина э -э, столько лет существует, а независимое образцовое движение, оно по-прежнему продолжает быть в зародышевом состоянии. Это как вот в притче про трех слепцов, которые встретили слона. Один ногу схватил, один бивень, один хобот. И, и у каждого слонк в руках. Да? по-разному его ощущает. Вот, И э, э, мне кажется, что главная цель сегодняшней встречи ⁇ это вот именно э, свой опыт презентовать, извлечь из него рациональное зерно и попытаться совместить усилия в борьбе за наши общие на самом деле проблемы. Вот. Э, так профсоюз Союз захист создан 12 лет назад и это были 12 лет в общем борьбы побед поражений упадка, подъема ошибок и правильных решений вот он был создан группой левых активистов такой как организация рабочее сопротивление и я очень рад что здесь сейчас присутствует 4 человека из организации не зря в общем мы ее как-то создавали Почему левое вообще? Вот это очень важный момент. Много раз это звучало. Одним, одним нравится, другим не нравится. <связь> левая студенческое действие. Левая организация. Вот. Есть два кардинальных момента, которые разделяют левый профсоюз вот там, буржуазного, желтого, любое название можно. Первого момент. <связь> профсоюз левый независимый. Оказывает помощь солидарную любому человеку, вне зависимости от того вероисповедания, Ни вероисповедания, ни национальный, ни расы, никакой другой признак. Признак только один. Это наемная работник. Все, мы ему помогаем. Вот. То есть экономические права отстаиваются именно для всех. И второй момент. Это то, что именно левые профсоюзы всегда видят экономические проблемы трудящихся не только в рамках трудовых отношений. Уплатительная застройка. Кто от них пострадал? Наемные рабочие. Подняли тарифы на транспорт. Кто пострадал? Человек, который на работу ездит на Мерседесе или на троллейбусе. Понятно? Опять наемный рабочий. Это все проблемы. Вот. И вот эти 12 лет борьбы и ошибок, которые мы пересматривали, продолжаем их делать, пересматривать. Вот. Это, в общем, э, тоже в некотором смысле отрасль. Э, наш профсоюз начался с того, что мы создавали э, профсоюзы, независимые профсоюзы в электротранспорте города Киева. Это, это была реально очень тяжелая борьба, э, которая, по сути, сейчас она сошла на нет. но, тем не менее, у нас были реальные успехи. Во-первых, сам факт создания независимого профсоюза на предприятии, где и так действовал профсоюз КПУ, это уже победа. Вот. Были у нас прецеденты и незаконного увольнения, котором мы отстояли. Был прецедент, когда водитель трамвая попал в аварию, которой был виноват водитель Ауди, и попытались на него повесить эту аварию, и возмещение ущерба удалось это отстоять. Вот. Следующим шагом это были профсоюзы, созданные в торговых сетях. У нас есть первичные организации на нескольких рынках города Киева. Вот, и в арсенале нашего профсоюза, наших профсоюзных побед, в частности, имеется отстаивание торговых площадок в этом городе. То есть фактически, кроме того, что мы отстаивали интересы своих членов, интересы рабочих мест на этих рынках, в том числе мы отстаивали интересы вообще простых киевлян, которые на этих рынках приходят отговариваться, и просто есть информация о том, что там некоторые товары там до 30% закупок идут именно через эти рынки, вот. Одним из э, ключевых шагов э, нашего профсоюза было э, создание профсоюза в сети Метро Кошенкерри, я отдельно буду об этом говорить дальше, вот. Э, также у нас имеются профсоюзы в э, строительстве, это непосредственно профсоюз молодцы, который сейчас недавно стал частью профсоюза «Зак и Спрасиль» телекоммуникация это, в городе Киеве по крайней мере это гигант ну, по интернету и по телевидению это более кабель вот сравнительно недавно к нам присоединился профсоюз банка казалось -то, да то есть люди банка жили сыкры нет вот наемные работники такие же как и все остальные вот и у них тоже на их права наступают нам стало известно, решили, что работодатель тоже отказался сначала признавать этот профсоюз. Но благодаря тому, что наш профсоюз является членом глобальной федерации профсоюзной, удалось очень быстро эту проблему решить. Вот. Еще я буду отдельно еще говорить про глобальные профсоюзы, это очень важная тема. И также сравнительно недавно нам присоединился профсоюз на молочном заводе, лоптались Украина что позволило нам наладить отношения с еще одной федерацией э, пищевой промышленности. А, э. Вот, собственно говоря, наиболее значимые победа нашего профсоюза – это э, отстаивание двух больших рынков в городе Киеве, отстаивание рыночной площадки на районе Винограда. Причем э, речь идет о Отдельно вот три первичные организации, стоят. Вот, Совсем недавно, в феврале этого года, активистами нашего профсоюза было проведено, сначала было проведено переговоры о да, несколько раз в неделю да. Мы провели очень мирное пикетирование. Да. Э, э, значит, ситуация была такая, я очень коротко буду говорить. Речь идет о так называемом социальном жилье. Простые работяги еще с советских времен стояли в этой очереди э, на, на получение жилья. Другие работяги, выполняя заказ, государства, э, это жилье. Что, результат другой. Сначала тем, кто стоял в очереди торжественно, перед, перед телевизионными камерами выдают ключи, потом спустя какое-то совсем короткое время они приходят и ключи забирают. Почему? Потому что в этих домах жить еще нельзя. Людей туда э, приписывают. Жить там нельзя. Человек, по сути, на улице. А в это время те рабочие строители, которые строили эти дома, по несколько месяцев не получают зарплату. Вот. Фактически, э, по этой проблеме пришло объединение э, жильцов, которые должны были вселиться в эти дома, и рабочие строители, В общем, все попытки, так сказать, без дубинки э, действовать, ничего не помогли. Вот. Началось давление. Мы, в общем, стали звонить там, из разных органов, учетом. В общем, в итоге, э, фактически, это был вынужденный шаг. Э, и, и члены первичной организации, в вот, и, и другие активисты профсоюза, в, в здании городской мэрии было на голодов. Просто зашли в коридор, сели, сказали, все, вот мы здесь будем умирать даже головной смертью, но вот наши требования. Немедленно погасить задолженность по зарплате и в кратчайший решить проблему социального Вот Началась, по сути, паника. 150 э -э, медийных ресурсов вот, написали об этом, об этом показали разные телеканалы, вот. и, в принципе, мы не понимали, чем закончится. Вот. И ребята, которые находились внутри, они тоже не понимали. Да? Боялись, что сразу там, их оттуда вынесут, с заточенным газом, непонятно. Вот. Закончилось тем, что когда все уже покинули мэрию, вот, ребята уже просто стали дремать в этом коридоре. Вдруг налетело в два раза больше ветра, всех аккуратно взяли, вынесли на улицу. Как вот. Результат был в итоге такой, что на следующий день каждый членом профсоюза и участник этой акции приехали домой и привезли часть задолженности по зарплате. Вот. Э -э я лично считаю, что это не просто какая-то победа, одна из. Вот. А эта победа ключевая вообще для независимого профсоюзного движения. Представьте, по телевидению показывают, что членам независимого профсоюза заплатили зарплату Вот. Э -э еще хотелось бы сказать э -э -э несколько слов о победах. Вот. Вот, э, несколько было восстановлений на, на работу незаконно уволенных э, членов профсоюза. Э, и наиболее такие вот, знаковые победы – это восстановление на работе председателя э, профсоюза, э, профсоюза э, Мэтра Кашенкери э, Владимира Демьяна. И вот буквально позавчера э, адвокатом нашего профсоюза было выдано дело э, в апрельсовом суде по восстановлению на работе Олега Верника, э, который работал э, на «Житнем рынке юристом. Вот. Опять же, понятно, что работать на житнем рынке юристом председателем неизвестного просоюза мог только после победы в отставке рынка. Вот. В 2008 году, я пошел, в 2007 на самом деле был создан независимый профсоюз Метро Кашенкерри на абсолютно mm -hmm. законных основаниях, председатель его зарегистрировал в управлении юстиции, пришел к самому работодателю и начались репрессии. Вот. Началось давление на отдельных членов профсоюза, против председателя там вообще просто, по сути, заговор был составлен, было вынесено ему абсолютно необоснованных два выговора, и он был уволен законные методы давления на монстра торгового нами были использованы. Это, в общем, там были и с дубинкой, и без дубинки. Ну, в общем, ничего не получилось. В конечном счете мы узнали о том, что для борьбы с вот такими компаниями, которые имеют предприятия там, во многих странах мира, на многих континентах, профсоюзное движение создало глобальную федерацию. Вот цель такой федерации – это оказание давления на компанию во всем мире. Вот. Путем создания профсоюзов во всех отделениях этого предприятия в итоге выход на глобальное соглашение. Это уже не просто коллективный договор, это соглашение, потом, хорошо, вот. это, это, соглашение, в котором участвуют с одной стороны представитель глобального профсоюза, с другой стороны представитель руководства топ-менеджмент компании, и с третьей стороны это представитель правительства стран, в которых находятся эти предприятия. Ага. Э, вот. И э, такой немаловажный момент, что э, предприятие это Хашинкерри, у них главный офис находится в Дюссельдорфе, в Германии. Вот. В Германии, в членом Юни, является очень мощный профсоюз лет вот. Опять же, вопрос вопросу о есть, Неважно, куда они берутся, когда они есть, их много. Это очень серьезный шаг. Что такое Верди? Это профсоюз, у которого только забастовочный фонд такой, что они способны полгода каждому члену профсоюза, а их там очень много, платить зарплату. Это такой рычаг давления, они способны поставить на колени правительство Германии. Вот. И закончилось тем, что представитель профсоюза Юни приехал в Дюсельдор, в кабинет Повод управляющий. Вы Говорит, вы ну что, нарушаете с нами договоренность. Дело в том, что незадолго до этого э, мэтр Кэшен подписал с, э, с Юни, ну не, не то чтобы глобальный соглашение, но там 5 пунктов по сотрудничеству компании с профсоюзами, о том, что они не будут нарушать трудовой законодательство. Говорит, вы что, нарушаете в нашу договоренность. Как, что такое, мы ничего не нарушаем. Ну, как не нарушаете, если вы не хотите в Украине признать профсоюз, еще и председателя уволили. В тот же вечер мы приехали руководителем уже украинского метро Берия. Говорит, Володя, ты завтра выходишь на работу. Вот эти деньги, которые мы тебе загружали. Вот. Собственно, после этого начался новый виток развития нашего профсоюза. Вот. Очень важный что э, именно тогда мы получили возможность больше уделять внимание э, не трудовой борьбе за социально-экономические э, права э, работников. И э, я мог бы много об этом сказать, но у нас, во-первых, мало времени, а во-вторых, я хотел бы представить слово своему коллеге, который возглавляет молодежный департамент профсоюза заказ праздников, Евгений Челянский.